Мне было мало лет. Я был упрямый, глуп, грустил по вечерам, расстраивался часто. На добрые дела бывал изрядно скуп и колкости пускал в словесное пространство. Я обижал людей. Не то чтобы со зла, а от того, что я о чувствах их не думал. Бывало, что порой злословил за глаза о том, кого считал своим хорошим другом. А жизнь текла своим привычным чередом, я взращивал грехи, молясь прилежно в церкви. Конечно, я не стал ужасным подлецом, но есть о чем жалеть и что менять, поверьте. Мне будет больше лет, я буду полон сил, любовью вдохновленный, света откровением. Я научусь за боль прощения просить и в сердце находить проблемам всем решение. Воздушный шар обид однажды отпущу, пройдусь по прошлым дням, их отыщу остатки, и всех своих врагов осознанно прощу, и буду понимать, что я теперь в порядке. Мне будет много лет, я буду слаб и стар, но будет дом мой чист, цветущий, полон чувства. Казаться всем простым бесспорно,